98-й, срочно сюда, лобовое столкновение. Лобовое столкновение. Машина загорелась. Машина загорелась? Да. Что за машина? Девятка и КамАЗ перевернулся. Дежурку звони, что ты? Это что такое было? Я хуй знает, ёбаный пидор. Блять, номер не записать. А регистратор есть? Регистратор снимал. ГАИ? ГАИ вызывай. Сучка, блять. Чё прилетело-то там? Ебанулся нахуй. Блять! Ёб твою мать! Это надо в инструкции читать, расход. Надо сначала выбрать что, потом посмотреть расход, уже это. Опа! Тихо. Тихо. Вот придурок. Вот так вот и ездят. Надо вывести. Надо вывести. Чего? На записи все есть. Ой, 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 ну что ты будешь делать? Не надо. Ой, господи. Господи, господи. Твою мать. Я... Понимаете, то есть мы обязаны это обсудить, вот мы это обсуждаем, но смысла в этом это слово против слова. А почему Джордж Буш просто не помог? Там 25 тысяч долларов, ну что это такое для американского ВВП? А Кремлю вообще вот надо на эту
едем, тут уже один... Ни хрена себе. Сейчас да авария. 2 хрена не разъехались, девку сбили. Куда ты вот. прешь? Дебил, блин. За Да него. вот прямо на глазах у нас. Чтоб машину бы ударило. Машину, да вот, Мазда, Киа и девку сбили. Девка за рулем, что ли? Да, они за рулем. Ну, На старом, на новом. не, ну... Ой! Ой! Ой, стой, стой, стой! Стой! Поворот не видишь. Мне кажется, да, съедет. О, вот это да! Еб... Бля, Как хорошо, что мы в этом ряду были. пиздец. Пойдем посмотрим. А не оставляйте машину.